Привет всем, друзья! Я и поверить не мог, что так легко можно сделать из подручных вещей, что есть дома. Такой красивый камин, который украсит и немного обогреет ваш дом. Наверняка у многих есть мечта заиметь дома такой камин, чтобы можно было посидеть перед открытым огнем. А возможности купить его совершенно нет. Тогда это видео как раз для вас. Для изготовления самоделки я взял большую жестяную банку от конфет. Наверняка такие банки у вас лежат бесхозно. Выкинуть жалко и положить туда нечего. Крышку с банки надо снять. Также понадобятся две небольшие баночки с винтовыми крышками. В патрон шуруповерта нужно установить небольшое сверло. В крышках банок надо насверлить в ряд по несколько отверстий. Изнутри все банки насухо протереть. По числу просверленных отверстий крышек банок из ваты скатать катушки. Скатанные катушки вставить в просверленное отверстие. Банки заполнить маслом. Крышки на банке накрутить. Банки с маслом установить в центр жестяной банки, таким образом, чтобы ватные рулончики стояли в один ряд. Теперь понадобятся любые камни, в моем случае галечные. Банки камнями заложить. Пропитанную маслом вату поджечь. Вот таким очень простым способом получился красивый домашний мини-камин, который украсит дом или квартиру, на зависть вашим всем гостям. Кому эта идея и хитрость для самоделки понравилась, оцените лайком, не забудьте подписаться. Всем удачи, пока!